на запитання. Я так розумію, що тут колег, які не розуміють українську або російську мову, немає, тому прикрашені не так? Ми приїхали, приїхали на ігру і приїхали не просто так, ми приїхали сюди приїжджати. Звісно, 3-1 проїжджати вдома, і, мабуть, не так багато у нас. У нас шансов пройти дальше но мы, мы с оптимизмом смотрим на эту игру и готовимся чтобы показать хороший футбол который понравится болельщикам а получится получится у нас пройти дальше будет хорошо нет самое главное это качественный футбол ближайшего поэтому сейчас все мысли только о Манчестере Остальное, ну, конечно, я бы с удовольствием сейчас взял бы нападающего еще. Но у нас нет такой возможности. К сожалению, Мараец еще травмированный. Но что такое нападающий? Это игрок линии атаки. Я считаю Ярмоленко тоже нападающим. Я считаю Гонзалеса тоже нападающим. Сложно разделять. Если мы говорим о центр формы, я а выдвинутым нападающим, то, наверное, это Теодорчик, но нападающего у нас играл, и, и Олег Гусев когда-то играл нападающего, и Ян Моленко играл нападающего. Я не думаю, что есть, есть с этим большие проблемы. А не было ли мы с Яремчука взять? И в оборонной позиции может быть дать пас. все выводы разумеется еще понимаете, что это такая страта, как убили Хочу, сейчас, и что погоджуетесь вообще, в Манчестер Сити серьезная криза. Дякую. Серьезная точно нет. И, наверное, там я читал интервью Алекса, Андрей сейчас говорит, что да, шансов немного, я думаю, что шансы у нас есть завтра. Если завтра футболисты, которые выйдут на поле, будут играть раскрепощенно, не играть расслабленно, а играть раскрепощенно, играть в футбол то, как они умеют, то у нас есть шансы. И я сказал об этом ребятам, и, может быть, это они специально говорят в прессе, чтобы расслабить Манчестер-Сити, но поверьте, завтра... Я надеюсь, будет команда, которая будет сражаться и будет сражаться за результат. Не имеет значения, какой какой счет был в первом в первом матче. Спорт